Сколько можно мучиться от этого кашля, друзья мои? Сколько ночей вы не спите, сколько сил теряете? А главное, сколько денег вы отнесли в аптеки за эти модные сиропы? Признайтесь честно, мои дорогие, толку от них часто бывает мало. Они обещают горы, а на деле лишь на время приглушают, маскируют проблему. А потом все по новой. Разве это дело? Пора уже перестать травить себя этой химией, которая лишь временно заглушает, да и то не всегда. Кашель – это ведь не приговор, уважаемые. Это наш организм просит помощи. Он кричит о ней, пытается сказать, что что-то не так. И помощь эта, она не в ярких баночках с заумными названиями. Она прямо под ногами. Она в мудрости наших предков, в силе матушки природы. Мы забыли, что главное лекарство всегда было рядом. Вот вы, мои дорогие, пьете сироп от кашля. День пьете, другой, а он все не уходит. Только вроде стихнет на часок-другой, да снова накатит. Знакомо? Ох, как знакомо многим. А почему так происходит, уважаемые? Да потому что аптечные средства, они чаще всего лишь маскируют болезнь. Они не лечат, они лишь успокаивают на время, снимают верхушку айсберга, как говорится. А корень проблемы, вот в чем беда, он-то остается. Представьте наши легкие, друзья мои. Они ведь как речные протоки, как ручейки, что несут жизнь и чистоту. Если в этих протоках застой случился, если грязь скопилась, мокрота вязкая стоит, то сироп, что вы пьете, он эту грязь не вычистит. Он лишь сверху помажет, успокоит раздражение на миг. А корень проблемы, застой этот, он так и останется. И кашель будет возвращаться снова и снова. Ведь организм-то, он ведь пытается от этой беды избавиться. Природа же, мои дорогие, она дает нам совсем другое. Она дает средства, что прочищают, что греют изнутри. Что восстанавливают силы и помогают легким освободиться от всего лишнего, от всего, что мешает дышать полной грудью. Вот в чем настоящая помощь для вашего здоровья. Наше тело, оно ведь мудрое. Оно не просит химии, что одно лечит, а другое калечит. Ему нужна помощь. Простая, понятная, природная помощь, которая действует по всем правилам, а не просто приглушает симптомы. Наше тело знает, как себя исцелить, если ему дать правильные инструменты. И вот об этой мудрости природы, о ее настоящей силе, аптеки, мои дорогие, чаще всего и молчат. Им ведь выгодно, чтобы вы покупали снова и снова, правда? Но мы-то с вами знаем. Мы помним старые, проверенные временем способы. И вот что я вам скажу, друзья мои. Хватит уже тратиться на эти дорогие средства, что лишь на время облегчения дают. Есть старый, проверенный веками рецепт. Простой, как все гениальное. Мудрость предков, она ведь не в банках с лекарствами, а в самой природе. Что нам нужно? Обычный репчатый лук. Да-да, тот самый, что в каждом доме есть, что вы в суп кладете. И молоко. Вот эти два простых продукта, соединяясь вместе, они не просто успокаивают горло, они творят настоящие чудеса. Помогают телу справиться с недугом изнутри. Не заглушают болезнь, а выгоняют ее. Как же это работает, спросите вы? Да очень просто. Лук, он как метла. Крепкая хозяйская метла. Все лишнее, что в груди скопилось, все эти мокроты, он выметает. Чистит дыхательные пути. А молоко? Молоко, оно как добрые ласковые руки. Обволакивает воспаленное горло, согревает изнутри, смягчает кашель. Дает телу силы бороться. Это не химия, это природа помогает. Запомните мои слова. Аптеки вам такого не расскажут, им невыгодно. А нам с вами главное – здоровье. И оно рядом, в простых вещах. Слушайте меня внимательно, мои дорогие, ведь сейчас я расскажу вам, как правильно приготовить это простое, но очень действенное лекарство. Здесь важна каждая мелочь, как и во всем, что касается нашего здоровья. Итак, берем одну среднюю луковицу. Не нужно гнаться за самой крупной, и самая маленькая тоже не подойдет. Просто возьмите хорошую обычную луковицу. Аккуратно ее чистим, конечно же, а потом мелко-мелко режем. Вот как можно мельче, уважаемые. Если руки уже не те или зрение подводит, не беда, можно даже на мелкой терке натереть. Главное, чтобы лук как следует раскрылся, отдал всю свою силу. Кладем этот измельченный лук в небольшую кастрюльку. Большую посуду брать не нужно, нам ведь готовить совсем немного.
Заливаем стаканом самого обычного молока. Друзья мои, никакого обезжиренного, пожалуйста. Берем цельное, настоящее молоко, как наши бабушки в деревнях пили. В нем вся польза, вся живая сила. Ставим кастрюльку на самый медленный огонь. Не спешите, здесь суета ни к чему. Доводим молоко с луком до кипения. Как только оно закипит, сразу же убавляем огонь до самого-самого минимума. И пусть оно там тихонько томится, варится минут 5-7. В это время все полезные вещества из лука перейдут в молоко, сделав его настоящим целительным бальзамом. Важно, чтобы лук стал совсем-совсем мягким, почти растворился. Он должен отдать молоку всю свою целебную мудрость, что копилось в нем из самой природы. После этого, мои хорошие, процеживаем наше лекарство. Лук нам уже не нужен, он свою работу сделал, свою силу отдал. Нам нужна только эта молочно-луковая жидкость. Чуть остужаем ее. Должно быть теплое, приятное на вкус. Можно даже горячеватое, если вам так больше по душе. Пить это простое, но сильное средство нужно по 1 столовой ложке. Запомните, каждые 2-3 часа. Не пропускайте прием, это очень важно. Особенно хорошо принять ложечку этого снадобья перед сном. Тогда кашель не будет мучить вас ночью, и вы сможете спокойно уснуть, отдохнуть. Помните, мои дорогие, главное здесь – это регулярность. Это не какая-то там волшебная палочка, которая сразу все исправит по мановению руки. Нет. Природа работает совсем по-другому. Она действует мягко, потихоньку, но очень-очень верно. Она шаг за шагом восстанавливает наши силы, успокаивает раздраженное горло и помогает организму справиться с недугом. Не ждите чуда за один день, но верьте в силу природы и будьте терпеливы. Это и есть настоящая мудрость. Вот так, мои хорошие. Просто ведь, правда? Без лишних трат, без всякой химии. Разве это не удивительно, как сама природа нам помощь дает? Не забывайте ту старую мудрость, что нам от предков досталось. Аптеки о таких простых рецептах, конечно, молчат. Им ведь надо подороже продать, да побольше. А ваше здоровье, оно в ваших руках. Не ждите чуда от таблеток, когда спасение так близко. Попробуйте этот способ. Дайте своему телу возможность исцелиться по-настоящему. Верьте в себя, уважаемые. Будьте здоровы, мои дорогие. Помните, все в ваших руках.